Я все любуюсь, хожу этим полем одуванчиковым. Только это не одуванчики у меня, а мать и мачеха. Мать и мачеха. Тоже полезнейшие цветочки. И листья полезные, все у него полезно. Что в рот полезло. Желтенькие радуют. Они первые, потом одуванчики идут. Одуванчики желчегонные, а это у нас кашлегонные. Классные цветочки такие. Прям раз, полянка появилась ниоткуда. Не запылилась, появилась. Желтые солнышки такие. Раз, куда-то. Откуда все берется вообще? Вот только что ничего не было. Уже целое поле. И цветы сушим, и листья сушим. Все это вход идет. Надо собрать цветочки. Они уже, кстати, начали даже увядать. Половина. Сейчас одуванчики пойдут. Надо все собирать. Весенняя зелень очень ценна. Цветы съедобные тоже. Целая аптека кругом. Ну вот она, аптека. Здравница кругом. Везде вообще всего полно. Сейчас корни тоже полезные будут всякие. Коренья, варенья, соленья. Ой, вообще. Как всего много. Какая природа изобильная. Сколько могут создать люди дефицит иллюзорный. Бог настолько щедрый вообще. Все изобилием пышет. Любовь, все пронизано. Чувствуется любовь Бога. Смотришь, слушаешь птичек, смотришь на эту красоту и понимаешь, как все хорошо, благостно. А любимый цвет Бога — это зеленый. Вон он.